А теперь то, ради чего многие из вас смотрят мои видео. Виза и перелет. С 1 мая по 1 октября виза гражданам Казахстана в Черногорию не нужна. По паспорту можно заехать в страну и находиться там 30 дней. Если планируете путешествие на более длительный срок или едете в другой сезон, то визу нужно оформлять заранее. Перелет суперкомфортный. Летает Air Astana. Прямые рейсы есть из Алматы и Астаны. Время в пути около 7 часов. Черногория – это страна, где горы, море и еда работают в одной команде, а виза вообще не проблема. Осталось только выбрать фьорд, экскурсии по старым городам или осьминога на гриле с видом на бирюзовое море, а можно и все сразу. Влюбились в Черногорию так же, как и я? Напишите мне личное сообщение, контакты в шапке профиля, и обязательно подберу вам лучшее путешествие. А с вас лайк и подписка.